В природе существует довольно большая группа естественных антибиотиков, которые не только укрепляют иммунную систему и помогают вылечить бактериальные инфекции, но и делают это без ущерба для нашего здоровья. Чрезмерное использование различных типов синтетических антибиотиков привело к тому, что бактерии и вирусы стали все более устойчивыми к химическим веществам, применяемым против них. Также синтетические антибиотики убивают хорошие бактерии, что приводит к значительному снижению резистентности ко всем видам инфекций и заболеваний. Так чем же можно их заменить? Теплая вода с лимоном и куркумой – прекрасное средство при лечении любого вида простуды. Лимон содержит витамин С, укрепляет иммунитет организма и помогает бороться с инфекциями. Куркума – прекрасный природный антибиотик. Она согревает, мощно очищает кровь от шлаков, токсинов, вирусов и бактерий. Куркума не имеет противопоказаний, но употреблять ее можно только с 2 лет, подключая деткам маленькими дозами. Если выпивать стакан лимонной воды с куркумой каждое утро и сделать это своей привычкой, вы забудете, что такое болеть простудой. А если вы болеете сейчас, то резко ускорите свое выздоровление, употребляя напиток с куркумой. Для приготовления целебного напитка понадобится теплая вода 150-200 мл, куркума 1 чайная ложка, мед по желанию 1 чайная ложка и сок половинки лимона. Приготовление. Сок половинки лимона выжимаем в стакан. Добавляем к нему теплую воду. Мед по желанию. Всыпаем куркуму. Осторожно перемешиваем напиток. Выпиваем утром натощак перед приемом пищи, а в период обострения заболевания еще и перед сном. Лимонная вода с куркумой – мощное тонизирующее и противовоспалительное средство. Она не только вкусна, но и полезна настолько, что вы сразу почувствуете прилив сил и энергии. Улучшится настроение и самочувствие. Вы поймете, что наконец-то встали на путь здоровья. При регулярном употреблении напиток с лимоном и куркумой бережно очистит ваш организм от шлаков и токсинов, избавит от любого вида аллергии, запустит обмен веществ и будет поддерживать его на уровне здорового человека. Прекрасные антисептические, заживляющие и энергизирующие свойства куркумы позволяют снять боль в горле и удалить слизь, а также продезинфицировать воспаленную слизистую оболочку. Раствор для такого полоскания готовится из пол чайной ложки куркумы и пол чайной ложки соли на стакан теплой воды. Поделитесь этим видео с друзьями и родными с заботой об их здоровье.